подворотне осень с ветром танцевала, и в прохожих грустных листьями бросала, и смеялась звонко ливнями косыми, и стучала озимь ножками босыми. Обижалась осень, что зовут старушкой, рыжая девчонка, на щеках веснушки, а в глазах огромных небо отражалось. Нет ее прекрасней, ветру показалось. Золотые косы расплела игриво, и воскликнул ветер: как же ты красива! И задумал ветер взять девчонку в жены, но смеяться стали тополя и клены. Неразумный ветер, ты же любишь волю, целый день гуляешь то в лесу, то в поле. Ты ж непостоянный, носишься по свету, то с весной флиртуешь, то пристанешь к лету. Но упрямый ветер отступать не хочет, старые деревья глупости лопочут. Мне запала в сердце осень златовласка, буду с ней счастлив, будем жить, как в сказке. Приоделся ветер стильно, но не броско, замерли в восторге стройные березки. Боже, как хорош он, прям киноактер. Зашумели липы, потупивший взор. По лесной тропинке полетел к невесте, а дубы ворчали, что там много чести. Он усыпал путь к ней лепестками роз, но смеялись клены, воротили нос. И, нахмурив брови, туча приплыла. Что тут происходит? Свадьба, ну дела. Бедный юный мальчик, ветер молодой, ничего не знает о девчонке той. Рыжая кокетка всех с ума свела, видно, свои косы снова расплела. Снова в подворотне осень танцевала, и дождя игриво в губы целовала. А бедняга ветер растрепал ей косы и сорвал со злости листья у березы. Разметался глупый, ничего не зная. Ах, шальная осень, вот она какая!